В России лишь юродивый не вор, и тот взнуздать мечтает сивку бурку, где вместо гимна воспевают мурку, а феня – государственный фольклор, любой закон хранит гуманный принцип – дать людям шанс хоть что-то приступить. Цепь воровства – единственная нить, связующая повара и принца. Тот тащит с кухни, этот из казны, масштабы согласованы с бюджетом. И каждый тайно мнит себя поэтом и видит романтические сны. Бог пьяных любит. Пьянствует народ, способный умереть от Божьей ласки, историю преображая в сказки, жизнь в анекдоты и наоборот. Пьют неприлично, гордо и красиво. Шахтер, банкир, писатель, президент, служитель культа и служивый мент, профессора, художники, дебилы, оленеводы и учителя, друзья степей, враги космополитов, спортсмены, крановщицы и бандиты с устатку и с получки до нуля. С утра любой в душе аристократ, нашедший уважение и стимул, питающий презрение к Дегюстину и бардаку, в чем Пушкин виноват.